Слепые. Сегодня будем проходить еду, часть, типа метель, часть Алам. Потом будем давайте, потом, не знаю. Последний? Да блин, я хотел. И короче, у меня были еще карты, у меня еще были кадры с Аланом. Ай, да ё-моё. Короче, были еще собака, короче, там сейчас будет лаять. У меня еще были кадры с Аланом, но просто... Нужно выбираться отсюда. Ну просто у меня что-то не... Я почти прошел игру, но в самый нужный момент у меня закончилась память. Это просто бесит, блин. Я потому что тогда не знала, что делать, так как играть. Часть кирки. В смысле? А, молоток, значит. А где тогда молоток-то? Стоп. Может, киркой? Еще больше ничего нет, что ли? Да смысла не может быть такое. Где молоток? Алло. А вот. Веревку я не буду трогать, короче. Я уже все знаю в этой игре. Вот, например, Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А я вылезу из клетки. Не пофиг. Я похожу немножко тут. Он, конечно, не против, наверное, будет. Давай, быстрее. Быстрее заходи. Там пофиг, что я вышел. А? Так, погоди-ка. Пососи, Юлия. Что-то здесь Что не ты так так. долго высматривал? Ой. Видимо, показалось. Все, открываю. Так, теперь открываем инструменты. Так, пароль 98006. Хорошо. Так, давай. 98006. Сейчас. 98006. А вы что думали, что я ничего не знаю? Я уже проходил, и я помню все пароль. Блин, я вот вообще молюсь, что... Блин, чтобы хотя бы вот смогли хотя бы мне бесконечные пароли такие. Ну, они просто каждый раз хотя бы. Эти шкафчики, они бесполезные. Они не бесполезные, если кто думает, что они. Давайте что-то поищем тут. Черт. Что это за шум? Опа. Опа. Капец-то не может быть. Так, терминал закрыли. Да закрывай. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле? Видимо, показалось. Я ничего не забыл. Yes! Молодцы, ребят. Мы прошли. Мы за 4 минуты уже прошли почти всю игру. Как вы что думали? Ладно, сейчас откроем. И сейчас будем сваливать уже. Скоро свалим, ребят, не бойтесь. Ну ничего не будет. Я еще не словил. Значит, это еще не. Yes! Я так повезло.
ломик. Давайте вот это снимем. Вдруг там что-то тоже будет. Да, yes! Рукоятка. У меня все нужные предметы есть. Так, давайте теперь ломиком. Ставим кирку. Чтобы поменьше было, чтобы было больше слотов. Я вот это сюда поставлю. Вот все, у меня теперь больше слотов стало. А, хотя должно и так и быть. Просто я забрал календарь. Ну, пофиг, если мне даже поймают. Так. Снимаем вентилятор. Твою же мать! Что это за шум? Кто это за шум был? Еще скажу, конечно. Я просто спидран по метели, прикиньте. За 4 минуты сейчас хаваем все. Метели. Тут в метели все схаваем. Я могу просто типа... У него предметы. Кстати, я могу... А если я мог его киркой просто вырубить, либо этим? И забрать у него ключ. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ха, умудрили. Ха, надурили. Дурака на 4 кулачка. А, точно. Забыл про замок. Я просто за спидраном в метель. Как вам такая идея? Спидранил метель. Так. Нам осталось найти... А что нам осталось найти? Нет. Продолжить. Меня интересует только одно. А что если я верну? Не буду говорить, что нет, нафиг нам. Если я бы туда руку сунул, то, конечно, логично, что у меня бы рука просто оторвалась. Тут что-то есть, может. Так, а тут что-то есть? Не, я уже проверял. А, точно, вспомнил. Рычаг, точно. Рычаг не зря он сел, принес. Так, теперь... Так, осталось... А, это еще не все. Если что, я без подсказок прохожу сейчас. Я просто так быстро выучил всю метель. Я за 10 минут успею все пройти, метель, все. Это точно. Наверное, не знаю. Так, где доска? Мне нужна доска. Может, тут что-то поищем. Найдется. Давайте тут что-то поищем. Да, упасть я не могу. Потому что я не дурак. Логично. Ну, внизу вода. Но я не задохнусь там. Ну, так нельзя просто быстро так умереть. Просто нелогично. Если так, конечно, будет. И что с головой что-то происходит. Я не могу понять, какую доску понять. Поднять. Есть доска у него какая? Нет, нельзя. Ну ладно. Ага. Тут нет. Да, я сказал нет. Ладно, да. Пропадает моментально. Я был. Привет, маленький ртуть. Ладно. Смотри, был? Смотрите, его нет.
И появился. Ладно. Это нам сейчас не про это. У нас в планах вроде бы найти доску правильную. Может, наверху, кстати? Я как будто вот дурак, блин. Доска не могла уйти. Мне нужна доска, я не пройду. Мне нужна одна досечка. Может, тут? Могу поставить? Все, я поставил. До свидания. Все, я ухожу. Скажите пока своим братьям и сестрам. Лифт. Черт. Кто это там шумит? У меня куча времени. Быстрее. Давай, быстрее. Катись ко мне быстрее, железака, ты тупая. Он еще придет. Давай, быстрее. Я должен сказать. А ну, живо открывай дверь. Давай. Я должен успеть. Где ты, черт возьми? Я пройду сейчас улетели, реально. Здесь вода. Надеюсь, я такой большой. Да, я смогу пройти. У меня только Держу. Надеюсь, у меня сапоги есть, они меня улучшат. Ой, я выхожу. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Так, я прошел игру всю. Так, ну давайте сейчас еще одну пройдем голову, но это будет, наверное, в следующей серии. Но я сейчас хочу пройти полностью метельную. К часу ночи. Они поели пока. Отмычка, это реально отмычка. Отлично для отмычки. Как мне пройти тогда? Что с этой отмычкой? Как пройти? Эмили. Это? И поспать, да? Так, мне что-то кажется, как будто я что-то какую-то фигню какую-то несу. Ладно, давайте в следующей серии. Ну, в следующий раз мы, короче, пройдем полностью Алана. И потом сразу же на это. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.